дорогие друзья, снова с вами я, Джума, и сегодня мы поиграем в зомную версию Clash Royale. И сегодня мы устроим Open Casing, короче. Возьмем сундуки молнии 5 штук и 5 штук. Так. Золотишко. Ракета! Говорят, что она снесет целый дом. Я как мне всегда приказывал их нос. И то, что у них не показываются глаза. Нос больше калика. Ну чё, понятно. Эпический электродракон. Давайте это тут. Подрывник. Ледяной гоблины, копейщики, печка. Супермен. Банда гоблинов. Банда бодигарда. Так, зелье. Ну, Легу-то нужно выбить, поэтому золота. Конечно, клиентский шаг. Нет, конечно, это. Дойдем это. Легу, давай! Не без разницы, какую Легу взять. Ну, принцесску. Ничего не нужно, я открою этот сундук лучше. Потому что дальше, которые сундуки будут, они такие жесткие. Открывать полчаса. Там Лего миллиард просто. В этих сундуках там легендарных миллиард штук. И их анимация мешает мне пропустить весь сундук. Вот. В обычной игре ты с удовольствием смотришь, как те леги падают. А тут нет. Тут надо ждать. Меня тупит интернет. Ты сундук полагал. Мне нужен связь. Это не то. Почему связь не работает? Почему связь не работает? Найдите связь. Буду открывать этот сундук. Так. Тут связь есть. Дорогие подписчики, я вырежу этот момент, чтобы видео не закончилось так быстро. Короче, я вырезаю это видео. А я вернулся, для вас это было несколько секунд. Ой, не то. Для вас это было несколько секунд, и мы откроем этот сундук, который меня испортил всю прошлую игру. Мы откроем этот. Нормальный лут, конечно, возможный. Бэтменята. Стражи. Луковки. Темный принц. Молния. Лего! Почему мне выпадает эти лего? Надо в зомную версию убрать анимацию лего. Потому что они дико мешают в этих сундуках полно лего. И это фильм, потому который стоит практически миллион денег. Фильмов, это испытание стоит. И туда не полезть. Просто в шикардосе будет. Этих испытаний для миллиардеров. Легу, давай! О, какая адская гонча. Адская гонча. Трубочка, блин, клан. На этом мы можем закончить наше видео. Но здесь снимем одну ПВП с этой колодой у меня. Как всегда, у меня сейчас подлагнет. У меня сейчас подлагнет, и все, видео закончится на этом. Ладно, смотрите. Тактика такая. Зачем у меня в команде... Сейчас вы будете меня обзывать. Фу, я играю литосами, но нет.
негодные юниты, и все-таки надо использовать. Как бы их не обсирали, но все-таки их так хоть ненавидят все, вот этих вот варваров, но все равно их используют по нужно, что какие-то моменты нужны элитки. Ведь я могу сказать, что принцип балансный, я могу запретить просто им играть. И вы же не будете меня слушать? Ну да, конечно. Так я вас... Что случилось? Он что, сдался? Да опять этот сундук! Я ненавижу этот сундук! Как вы быстро пролистать эту анимацию? Эту анимацию нельзя никак просто пропустить. А мало что я пропустилась тогда анимация. А эта анимация не пропускается. Я сейчас клацаю максимально. И опять ваша легендарка. Я не хочу эту легендарку. Все, у меня все легендарки на фуле. На фул у меня все легендарки. Но эпики нет. Я сейчас покажу. Все леги на фуле. Все просто. Кроме эпиков. А эти тоже на фуле. Только эпики. Кикскиллет не докачан. Вот, ну, видимо, можно сказать, не докачано. И эти... Я не могу даже... Мне эпики, которые нужны, не попадаются. Последний бой я завершаю этот видос. Все, я просто рашну его. Все, начали. И вот так. Играем на принцип, как настоящие нубы. А этот принцип называется «Кто кого быстрее снесет». Хотя он мне не дает этому принципу придерживаться. Значит, я буду вот так вот делать. Вот. Пусть еще у него не успеет. О, кек у него. У него 8 уровень, то есть... Ага. Тыква! Ну ладно, видео длится и так много. Просто я не могу делать большие видео, потому что у меня затруднения. А давайте-ка закончим это видео на том, что... Ну, зеркало я не пригодилось. Давайте закончим это видео. Всем удачи и пока. И я вам скажу. Это Валькирия. Самая сильная. Как-то. Шутка. До свидания.